совете стоит на учете 339 договоров аренды Земли исходя из того что существует требование перерегистрировать сразу все договора аренды и в соответствии с этим у нас было принято решение Городского совета 1047 на следующий момент полностью прошли процедуру перерегистрации 47 договоров аренды 60 договоров аренды 60 земли 60 участков находятся в органах земельных ресурсов и земельного кадастра на стадии присвоения нового кадастра номера и внесения обмена файла в формате XML. Без нового обмена файла и перерегистрации кадастра номера договор аренды не перерегистрируются. Еще более 160 договор аренды находятся в работе на стадии подготовки обмена файла в формате XML и подачи документов в органы в основном Проблема существует в том, что регистрация органов но нового кадастрового номера и обменного файла в формате XML происходит достаточно долго, потому как у них ограничены технические возможности. В день суммарно могут принять строго определенное количество людей. И в этой очереди доходят это и предприниматели, которые перевестили договор аренды, и люди, которые хотят приватизировать земельные участки, и те же люди, которые Сдают на регистрацию документы по аренде своих боев, включая секунд производителей. Но процедура и как бы, процедура эта на следующий момент она отлажена. В неделю 6 эндов уровень подаются на регистрацию. На следующий момент с самыми большими должниками бюджета по налогу на землю э, есть тепло за ремонтный завод, 1 миллион 633 тысячи гривен должен. Водоканал 205 тысяч соединение должен. Комбинат в как я тебе делал 146 тысяч долларов у предприятия Донец. Решение Морского совета предприятия Донецка было э, поступило право аренды и налоговая задолженность больше насчитываться, но это долго остался, и каким-то образом налоговое по решению суду будет пытаться это долго вернуть. 22 августа, 20 августа городской совет рассматривал э, подание Там тоже долг 35 тысяч, и уже несколько лет арендная плата не платится. Если, согласно гражданам письма, визуальная конструкция не за должность, то на сессии, которая будет готовиться, будет рассмотрено опять проект решения о разрыве договора аренды до срочности с визуальной конструкцией за неуплату арендной платы.